GTA 5 в VR. О чем еще можно мечтать? Бегаешь по городу, катаешься на машинах, но, к сожалению, не все так просто. Да, VR-мод на GTA 5 действительно есть, но он неофициальный и он функционирует не так, как нам бы хотелось. Тем не менее, он не совсем плох. Он, как и любой VR-режим, открывает игру в совершенно новом свете. И тут возникает вопрос, стоит ли оно того? Становится ли игра лучше в VR-режиме или все-таки лучше играть по-обычному на мониторе? На моем канале, когда я делаю обзор на VR-игры, я их разбираю по пунктам: сюжет, геймплей, графика, звук и технические характеристики. В данном случае я не буду разбирать саму игру, вы и так уже без меня все знаете. В данном случае я буду разбирать игру с точки зрения того, как она меняется с появлением VR-мода. С вами Ген VR и переходим к обзору. Игру делала всем известная студия Rockstar Games. На момент обзора официальная VR-поддержка есть только у одной их игры — LA Noire The VR Case Files. Неофициальные VR-моды есть на GTA 5, Red Dead Redemption 2 и вроде как на GTA 4. Да, есть такая программа WarpX, с ее помощью можно запустить почти любую игру в VR-режиме, но она платная, плюс там не все так просто, да и сейчас мы говорим о конкретных модах, которые были сделаны специально для конкретных игр. В данном случае для GTA 5. На сюжет VR-мод никак не влияет, поэтому переходим к геймплею. По сути, геймплей от VR-режима тоже не меняется, но меняется кое-что другое, очень важное — погружение и атмосфера. Эти два пункта могут кардинально поменять ощущение от игры, если сделать правильные настройки камеры. То есть сделать так, чтобы всегда был вид от первого лица. Тогда появляются классные ощущения, ты совершенно по-другому видишь знакомые тебе улицы, машины, прохожих. И вот казалось бы, все круто, да? Что может быть лучше? Но есть минусы, и некоторые из них очень существенные. Начнем с того, что персонаж, когда просто стоит, немного покачивается. Для обычной игры это даже наоборот плюс. От этого персонажи ощущаются живыми и естественными. Но когда ты играешь в VR от первого лица, то это наоборот ухудшает восприятие. Ведь мы головой не двигаем, а персонаж двигается. И от этого понемногу начинает укачивать. При передвижении персонаж дрыгается еще больше, и тут как бы уже все зависит от вашего организма. Кому-то после 10 минут станет уже плохо, кто-то менее чувствителен к такой тошниловке, и его хватит надолго. Я до сих пор так и не привык, меня хватает минут на 20-30. Передвижение на машине от такого не спасает, от нее становится плохо еще быстрее. В этом плане игра вообще не адаптирована под комфортную игру в VR-шлеме. Тут нельзя винить ни VR-мод, ни саму игру. Спасибо, что есть хотя бы такая возможность. Но, тем не менее, это очень важный момент. Да, можно просто поменять вид и играть от третьего лица, но тогда я вообще не вижу смысла играть в VR-шлеме. Никаких улучшений он в игру не привносит, кроме широкого обзора. Ну и, пожалуй, самый главный минус — это то, что нет поддержки VR-контроллеров. Играть можно только на геймпаде, ну или на клавиатуре. Да, это было бы слишком круто, если бы можно было махать руками, брать предметы, как в обычных VR-играх. В игре это особенно ощущается в моменты, когда ты стреляешь из оружия. В каких-то критических ситуациях мне рефлекторно бывает хочется взмахнуть рукой, чтобы взять что-то, или достать обойму, чтобы перезарядиться. В целом, геймпад в игре мало чем тебя ограничивает, и с ним играть вполне можно. VR-шлем здесь работает в качестве усиления атмосферы и эффекта присутствия. Ну и, кстати, в моменты перестрелок VR-шлем выполняет функцию мышки, поэтому приходится прицеливаться головой. Не сказать, что это удобно, скорее наоборот, но по-другому никак. И переходим к графике. В VR-шлеме графика по сути такая же, как и на обычном мониторе. Но есть одна проблема, которая тоже портит игровой процесс. Так как игра изначально не была предусмотрена для VR, картинка в шлеме рендерится немного по-другому. То на один глаз, то на другой, в зависимости от происходящего в игре. От этого тоже происходит небольшое укачивание. Еще в игре телефон, который мы достаем, постоянно в расфокусе. Не знаю, как так получилось. Возможно, это было
было сделано намеренно для оптимизации. Найти нужный контакт очень сложно, ну а смс-ки прочитать практически невозможно. Хотя по итогу на экране, как вы сейчас видите, все нормально, все в фокусе. Да и вообще в шлеме игра выглядит хуже, чем по итогу на записи с экрана. Хотя мы как бы для этого и надеваем шлем, чтобы стало лучше, а то, что стало лучше, видно только на экране монитора. Иронично. Но есть и плюс, который хорошо бросается в глаза, если играть в VR-шлеме. Можно хорошо заметить, насколько все-таки здорово проработан мир в GTA. Всякие разные предметы в комнатах, по квартире стало действительно интересно ходить. Улица тоже преображается, всякие дома, закоулки. Вот это срач, ну что это такое, а? Салоны автомобилей тоже неплохо проработаны. Но, опять же, чтобы все было красиво, надо ставить высокие настройки. А из-за того, что игра запускается в VR-режиме, на видеокарту идет сильнее нагрузка и могут появляться всякие лаги, гличи. По необходимости придется понижать настройки. Но это больше касается технических характеристик, к ним мы перейдем чуть позже. А пока переходим к звуку. Звук в игре работает так же, как и в обычном режиме. Единственное, очень важно, перед запуском в настройках звука переключить на динамики VR-шлема. Иначе потом это сделать не получится, и звук будет идти из ваших обычных колонок. Придется заново перезаходить в игру. И переходим к техническим характеристикам. Системные требования у игры не очень большие, но они увеличиваются, если играть в VR-режиме. Не замечал, чтобы комп от этого сильно грелся. Возможно, все лаги и гличи связаны непосредственно с работой самого мода. На диске игра занимает чуть больше 100 гигабайт. Сам VR-мод занимает очень мало и на размер игры никак не влияет. Если взвесить все минусы и плюсы, то плюсов получается не так уж и много. Ради опыта и ощущений попробовать один раз можно, но потом вряд ли захочется включить снова. С VR-модом в GTA Online особо не поиграешь. Игра воспринимает его как некий чит, и вас в любой момент могут легко забанить. Да и вообще, если вы поставили VR-мод, то вы уже не поиграете в обычную версию, так как он заменяет некоторые базовые файлы. Да, их можно где-нибудь хранить, потом VR-мод удалять, заново закидывать старые, но каждый раз такое будет очень лень делать. В данном случае обычная версия игры на данном этапе смотрится лучше, чем с VR-поддержкой. Но кто знает, может когда-нибудь настанет момент, когда Rockstar сделают официальную VR-поддержку или отдельную часть GTA VR. Спасибо, что досмотрели до конца, с вами был Ген VR, и помните, что будущее уже наступило. Просто не все об этом знают. Скоро увидимся.